Всем привет, друзья, с вами я, Влад. И сегодня я вам покажу, как сделать вот такую вот масочку, как у меня защитная масочка. Смотрите. Вот она. Вот так вот. Как бы защитит вас от искр и от вот этих частичек, которые летят. Сделать ее довольно-таки просто. Вам понадобится всего лишь ножницы, немного фантазии и ловкости в рукоделии. То есть, чтобы вы немножечко так, ну, хотя бы чуть-чуть умели делать что-нибудь сами. Масочка у нас с креплением на веревочку. Так. Чтобы не падало. Видите, вы, конечно, будете в ней немного размыто, но это бутылка. Вы берете любой пластик. Желательно потолще, чем у меня, немножечко. Примерно раза два. Ну и хорошо, чтобы было видно. А мы погнали. Ребят, вот я уже сделал отверстие и начинаем резать по кругу. Ножницы у меня не самые отличные, поэтому режут они херово. Очень даже херово, я бы сказала. Можно практически сказать, что вообще не режут. И вот еще сюда суем. Сейчас я вырежу. Мы эту заготовочку разрезаем вот тут. Где хотите, разрезайте. Только самое главное этикетку снять. Так, друзья. Сняли этикетку. Сняли. Да? Можно вот такую масочку еще сделать на все лицо. Но мне такая не надо. Понимаете? Протираем ее чем-нибудь. Друзья, дальше вот. Я разрезала его немножечко побольше на две части. Просто большое мне на все лицо не надо. И вот я еще вырезал, вот отрезал как раз таки, да, от этой масочки. Вот эта ленточка, это пойдет моему братику. Я потом буду делать. Короче, без разницы какой размер. Просто, в принципе, тот же. На любой размер. Ребят, потом меряете, чтобы оно до ушей не докасалось вам вот до этих вот. Если оно это, ну, короче, меряйте и отрезайте так, чтобы оно касалось вот как у меня. Ну, это чтобы вам так было. Чтобы вам удобно было. Обрезайте так, чтобы было удобно именно вам. Потом, друзья, так, друзья, мы должны развести вот так вот огонь. Собственно, взять шило. У меня шило не нашлось, я взял обычный гвоздь с плоскогубцами. И делаем дырочки для ниток. Ну-ка, стой. Давай, держись. Рыска. Еле держится, друзья. Может упасть. Аккуратно, что не ставим. Раскаляем. Раскаляем до красна.
Короче, так у нас, друзья, должно получиться. Ой, блин. У меня гвоздик того. А, мама. Кто? Угу. Так. Ребят, раскаляем гвоздь. Дальше. Я не буду тратить вашего времени и потом уже... Друзья, вот так у нас должно получиться 2 отверстия под ниточки. Использовать я буду не нитки, я буду использовать специальные, нити для вязания. Короче, сейчас я вам их покажу. Друзья, я буду вот такую вот веревочку использовать для вязания. Ребят, кстати, чем толще нитка, тем лучше. Я просто отрывал большой кусок и сложу его. Сейчас вам покажу. Я его сложил примерно вот так вот. Вот он весь. Так, друзья, примеряем. Суем его в одно отверстие. Так, друзья, должно у меня получиться, но не знаю, как у вас, как вы завязываете. У меня получилось вот так. И, короче, друзья, примеряем на глаза. Подождите, я забыл. Ножницами, либо чем другим, вырезаем отверстие для ног. Потому что точные измерения не получатся. Мерили и привязываем второй конец. Ну, то есть привязываем второй конец как есть. Вот так получилось у меня. Вот я привязал. Отверстие для носа вырезал. Вот оно. Меряем. Идеально сидит. Вообще кайф. И эта защита мне больше походу идет, чем та. Смотрите, друзья, получилась у меня вот такая маска. Я ее немного сделал получше, чтобы она у меня лучше держалась. Короче, вот так вот. И пользуйтесь, подписывайтесь, пишите комментарии, ставьте лайки. Всем пока!